О начале войны узнал в пути из Москвы э, в Ясы поезд шел из Москвы в Ясы. Э, э, это в ночь с 21 на 22, -е. мы прибыли в Жмеринку, станция Жмеринка, и поезд дальше не пошел. Сообщили, что поезд дальше не идет, э, но нам, как группе военных, нужно было, продлить всю эту отметку э, военного коменданты. И когда мы зашли к военному коменданту, там были как, э, тоже какие-то военные большого чины, так, там в комендант. И я услышал слово «война». Но я не воспринимал это самое там. И не было никакой ни суеты, ничего абсолютно. чувствовал только напряжение какое-то такое. И комендант сказал старшему нашей группе Перепелкину, говорит, что на третьем пути в Жмельке стоит э, бронепоезд, назвал его номер и назвал командира под Парамы. И говорит, бегом туда, и мы доехали до Киева, э, до Фастова, э, бронепоезд другой, э, в другом направлении пошел для э, обеспечить отход частей Красной Армии, да. А, а мы, э, нам дана была команда прибыть в Киев в распоряжении такой-то командира, дивизии, 4-й войск, да, которые за, занимались в Киеве везде на железной дороге. Э, Винницкая 57 -й, 55 -й, 7, 117 -й полки, это все на периферии этой дивизии. А взвод управления и там э, Подразделения, специальные подразделения, это несли охрану общественных зданий, сооружений в Киеве. До тех пор, пока не была дана команда оставить Киев. 17 сентября мы оставили Киев, а 18-го немцы вошли в Киев. Наше подразделение обеспечивало, или как сказать, преграждал путь любым проявлением вражеских подразделений, чтобы прорвались в Москву. Наша не заслуга в том, что мы взорвали мост Левий Берег через канал Москва Волга, который связывал Москву с городом дмитрием Там было так было запланировано планом план на случай отступления. Вот это я и получил медаль за оборону Москвы. Вот. Нас везли очень долго. Мы приехали где-то, да, к Новому году, аж туда, в Грозный. Да. в нашей, в этом созданном батальоне, и у нас был еще один гражданский человек. Мы обратили внимание, что командование батальона что-то с ним советуется. И, а потом, когда приехали в Грозный и вы разгрузились, немцы уже были э, у стен Грозного. Да, э, и командир э, рассказал, что перед нами выступит э, уполномоченный Государственный комитет обороны Байбаков такой. Э, он же начальник управления, главного управления нефти и газа при Госплане СССР. И он развернул карту, говорит, вот 18 скважин, работающих. Наша задача — сохранить, не допустить ни при каких обстоятельствах, чтобы чтоб, чтоб немцы захватили, да. При получении времени. Чем? Взорвать. Если вы не взорвете, будете отданы. Под трибуна под трибуна. И я со своим, скажем, со своим подразделением, небольшим-маленьким, дош... закон встретил войну в Потсдаме. Вот. эту пригород Берлина. Uh -huh. И что интересно, что Потсдам, постройки не были разрушены поскольку они имели э, историческую ценность. Там были много замков различных, различных еще столетий назад построены. Вот. А потом я еще э, имел возможность участвовать во внешней охране, когда шла Берлинская конференция, она называлась Берлинская конференция глав правительств, победивших правительств. Но ну, а на самом деле она проходила в подсдаме. Вот. Так вот, по во внешней охране я участвовал. Узнал там же, в, самом, в том же самом Потсдаме, что наступила тишина. В раз что-то ну, было вчера, вот все гремело, гудело, пылало, все, знаете, что скрежетало, ну все, все. И вдруг разом раз, тишина. Но на вещи какая-то тишина, И потом э, начались стрельба утром, они вечером подписали этот акт о капитуляции, пока передали э, в Москву, что вот, полностью капитулировано. И, и знаете, оттуда сразу кто-то услышал, кто-то уже, вот будет передано важное правительственное сообщение и прочитал, потом мы уже в записи слышали, а до этого там кто-то услышал тоже, что война закончена, враг разбит и так далее, победа.